Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, віруючий в нього, Не загинув, але мав життя вічне. Івана 3:16. Любов у тому, щоб віддати, вділити те, що маєш сам, в смирінні все житті приймати і не шукати власних прав, не нарікати, що не люблять. І що байдужі всі кругом, хай руки в Богу приголублять, а серце стане джерелом. До ближнього не будь байдужим, ти нині гордий, бо ще дужий, а завтра може хто сказати, чи не прийдеться побувати на місці тих, кого минаєш, який же слід ти залишаєш. Коли ж зерно любові сієш, то ближній буде тобі рад, а душу ще одну зігрієш, Господь віддасть тобі стократ. Амінь. века, Ты є Господь мого життя, Ти для мене. Oh, yeah Следующий псалом, который мы хотим хором исполнить, он называется ⁇ любишь ли меня ⁇ Вы помните, кому эти слова были сказаны, братья и сестры? Кому? Петру, а при каких обстоятельствах? Тоже помните, да? И когда первый раз спросил, и когда второй раз, и когда третий раз. И после третьего раза что сказано? Опечалился. Почему он опечалился, мы тоже все знаем. И э, вот этот вопрос, который э, звучит в этом псалме, ⁇ любишь ли меня ⁇ звучит вопрос. Он, наверное, постоянно, каждый день в нашей жизни, когда нам надо выбирать, он звучит. Кого мы любим? И знаете, как э, в третий раз ответил Петр. Ты все знаешь. да Если первый раз он говорил Да, люблю, а в конце Он опечалился и сказал, Ты все знаешь. Господь знает наши сердца, Он знает наше состояние. И вот этот вопрос Он должен всегда э, в нашем сознании звучать: Любим ли мы Господа? Псалом любишь ли меня?